Привет слаботочникам. Сегодня сделаем тест пожарной сигнализации на приемно-контрольном приборе. Уже всем знакомый сигналь 20М. Блок речевого оповещения Рокот IP21245 и динамик Крокот OS2.1. Для начала проверим динамик. Нажмем кнопочку тест. Загорится зеленым оповещение. Внимание! Проверка системы автоматического речевого пожарного оповещения «Рокот». Кстати, подскажите в комментариях, как убрать неисправность УПОВа. УПР не горит, а вот УПОВ не знаю, как убрать. Сейчас сделаем диагностику. Мусоринку убрать. Сейчас запустится оповещение на несколько секунд. Буквально вообще красным загорится, но оно потом отключится. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Все. Теперь делаем сработку извещателя. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Внимание! Пожарная тревога! Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Все вернулось в исходное состояние. Кстати, если, допустим, на приемно-контрольном приборе, допустим, сработает датчик и снять с охраны, то оповещение будет до конца проигрываться. Пока до конца сообщение не дойдет, оно и будет воспроизводиться. Потом оповещение заканчивается. В принципе, все. Конечно, Рокот 2 намного лучше, но этот тоже неплохой блок. Ну все, всем спасибо, всем пока.